Итак, на кнопку подписки, чтобы не пропускать у новинок экстренные видео, а тут вы почувите важные прогнозы. Трансформация Украины и победа Украины означает рождение нового наставника и становление Украины центром Европы, как минимум Европы. Понимаете? Гибель Украины а будет означать продолжение этого болота и к переходу к большой мировой войне в 27 году. Правда, это центр этой войны, он сместится Китай, Тихий океан. Понимаете, вот и все. То есть вот это сейчас маленькая проба пират судьбы. Если Украина сможет стать наставником человечества, отделается малой кровью. Следующий виток будет гораздо более страшный. Вот. Поэтому ответ такой. Зависит от вас. Опять возвращаемся. Возьмите ответственность на себя. Вот и все. Дякую, і е, зараз таке питання, яке турбує дійсно багатьох, особливо людей, яким довелося покинути свої домівки на окупованих територіях. Чи все ж таки всі українські території, принаймні по тому, як зараз відбувається, за яким сценарієм сьогодні йде Україна, мають повернутися до складу України? Всі території України вернуться в Україну, всі Незалежно від того, як піде дорога, Незалежно. Потому что Россия, независимо от того, как она пойдет, будет разрушена. Даже если Украина в болото погрузится и попадет вот, вот в это очень тяжелое, такое опасное время между времени смертоносное, но все равно в конечном итоге Украина вернет все территории, это абсолютно точно. Более того, она вернет территории, которых сейчас вот в 91-м не было, там, где этнические украинцы живут, вот эти все прибрежные территории. Потому что на самом-то деле украинцев гораздо больше, просто их рассеяно по, по России много. Вот и все. Это совершенно точно. То есть здесь нет никаких сомнений. Сомнение лишь в том, как это произойдет. Возьмете вы ответственность или нет? Или будете опять ждать, ребята, побогите и так далее? Нет, не надо. Нужно действовать просто. Брать ответственность и все. А для этого нужно понять свою природу, духовную, отбросить страх. Вы души, вечные, прекрасные, войны, какие проблемы? Придумали все проблемы, и там сейчас пол Украины в депрессии. Мне все говорят, вот чем депрессивные состояния. Ребята, наоборот, у вас идет очищение, идет преобразование, невероятная возможность за несколько лет пройти, ну, я не знаю, путь длиной 100, 200, 300 лет, за несколько лет пройти, а вы там в депрессии, вот даете. Прекрасно у вас зараз можливість у всьому шукати позитив. і Я сподіваюся, що наші глядачі теж у вас в цьому навчаться і будуть вбачати приємне у кожній ситуації, яка трапляється. Ми зараз заговорили за території. Знаєте, дуже багато таких суперечливих питань виникає щодо територій, які були вщент зруйновані, ті території, які пережили максимальну кількість смертей. Чи варто відновлювати такі території? Чи варто їх краще лишити в спокою і нічого не будувати на їх місцях? Да, нет никакой проблемы. Вы же сделали и гибли там, не проявляя насилие, а защищаясь. Давайте я такой пример приведу. Если ведический пример приводить, во времена Рамы, может быть, вы слышали о таком великом царе Раме, который не только царь, а гораздо больше, была залита кровью вся Бхарата. Бхарата — это весь мир, по сути дела. Потому что весь мир тогда был ведическим. И буквально кровью было залит весь мир для того, чтобы не иметь возможности, чтобы брамины, чтобы святые люди не могли выполнять божественные службы. И казалось бы, все, цивилизация на этом закончилась. Но тогда Рама, пользуясь своими сверхспособностями, возможностями, выстрелом луки, лука отодвинул океан. Так родился штат Гуа, между прочим. Гуа от слова корова. Да? И это был тот штат, с которого началось возрождение Индии. То есть тогда, это много тысяч лет назад, соответственно, что произошло? С этого места начали выполнять специальные ритуалы божественные, службы. И благодаря этому просто очистили, шаг за шагом, очищали всю территорию. И очистили всю бхарату. Вот и все. Поэтому не проблема в крови. В крови нет проблемы. Проблема в сознании. Вот если бы вы несли насилие, вы, и осозна, осознавая, что вы несли насилие, залили здесь всю кровью, попытались что-то там построить, то для вас это было бы смертельно. Потому что каждый шаг, каждый кирпичик бы напоминал, что вы убийца. Но вы-то не убийцы, вы защищаете, вы делаете, выполняете свой долг. Долг освобождает сознание от проблем. Потому что это долг. Это не то, что я хочу, не хочу, нравится, не нравится. Я защищаю, потому что мой долг. Это не вопрос моего эго, это чистое действие. Вот и все. Это не проблема. Тем более вы уже начали эту ягию, большую ягию, которая сейчас идет, она же уже идет. Хотілося би трішки зазирнути в майбутнє. Я розумію, що ви зараз сказали про те, що є декілька сценаріїв, і поки що невідомо за яким піде Україна, але тим не менш, можливо, на найближчі роки, все ж таки, якою може бути Україна? Давайте подивимось ідеальний сценарій для України, що може перетворитися наша держава, понімайте. От вот як как астрологія? астрология. Вообще, как работает астрология? Государство, как и любое тело или любое сообщество, имеет вот какой-то момент рождения, когда в головах, в умах, в сознании людей сформировалась идея, вот мы там независимость или там у нас конституция. И в этот момент был определенный рисунок, рисунок энергетический вот этого образа, который родился. И, соответственно, он несет те качества, которые этот рисунок вот, был в момент исторический вот этот момент, но никто вам не запрещает поменять этот рисунок. Чем чем отличается вообще банальная астрология от ведической? Банальная говорит, вот ты родился так, все, ты понимаешь, ты у тебя есть как это называется определенное, ну как бы смирение, что я ничего не могу сделать. Ведическая напротив, что ты все можешь сделать. Поэтому мы и говорим, что если говорить о будущем, есть два варианта. Сидим, подняли ручки. И тогда выгребаем все негативные моменты вот той натальной карты, которую имеет Украина. Почему и зачем эти негативные моменты? Потому что эти негативные моменты должны заставить Украину проснуться и стать наставником. Но в момент, когда вы просыпаетесь и становитесь наставником, у вас новая карта. Новый путь. Понимаете? И, соответственно, другое совершенно развитие. Поэтому это очень важно понимать идет путь прямой или меняется. Понимаете, какая история? Поэтому если все пойдет так, как я надеюсь пойдет, и мы приложили к этому усилия, то это означает, что это означает, что через пять лет это будет цветущая страна, цветущая, прекрасная. Прям, ну, у меня просто нет слов, насколько она, она прекрасна. Это не так сложно сделать. Весь мир сейчас, внимание здесь в Украине, внимание значит энергия, энергия здесь, в Украине, не где-нибудь там в космосе. Просто берите и пользуйтесь. Все это детали, там кто-то плохо посмотрел, хорошо посмотрел, сбоку посмотрел, это не имеет значения. Энергия в Украине. Используйте. Вот поэтому, если используете, если вы сделаете, все, победа будет прекрасна, и результаты прекрасны. И через пять лет это ну, великая страна, без сомнения. Если не воспользуетесь, к сожалению понимаете, карта той страны, которая сейчас, она хороша, она дает потрясающие возможности к духовному развитию. Но пока это развитие не совершено, она будет подбрасывать проблемы, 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 проблемы. И эти проблемы для вас же даны, чтобы преобразование произошло. Ну как, я не знаю, как еще можно ответить. Все очень просто. Просто прислушайтесь. Вот год назад прислушались бы, сделали бы еще тогда в мае, уже была победа.